Натрепись. О, села. Первая. Вторая. Тихо, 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 тихо. Ха-ха. Так, в крышку. Что ж такое-то? В крышку сказала. Что-то она отлепилась, что ли? А, это тоже кусается. Угу. Вот. Красота. Тело. Так, третья еще у нас осталась. Ты мой хороший. Иди сюда. Поставлю поближе, чтобы... Убегает. Чтобы можно было лучше привязать перевязку. Слишком сильно. Не разбрасываться. Потому что кровь будет идти, чтобы не вытекло все. А, вот это вот прям очень сильно кусается. Вот прям. Он приносил по выходным ей сладости, читал в ее ладонях линии, он не знал на свете большей радости, чем называть ее по имени. Но так в 90-х, когда страну бил в лихорадке, сограждане метались в поисках себя и наиболее сильной правящей партии, в подмосковном Фрязино без мук и сомнений родилась группа «Високосный год». И с тех пор эти поэты-пророки, оказавшиеся просто необходимыми в родном отечестве, без явок, пароль и чужих дач, поют о том, что близко и понятно каждому. Действительно хорошее начало рабочей смены и действительно Кусается со всеми вами сильно. бесценные мои друзья. Потрясающие летние выходные мои, во всяком случае, миновали, ваши пока впереди, но независимо от того, праздничный нынче день или будний, рабочий, или совсем выходной, здесь, на милицейской волне, обязательно найдется и теплая дружеская компания, и любимая песня, та самая, что поможет отдохнуть как следует, а может быть, построить или вырастить нечто по-настоящему важное. Меня зовут Маша Харитонова, с этого мгновения до полуночи вместе с вами. Можешь узнать меня только тогда, когда солнце заходит. Сможешь узнать, куда нежность моя, обернувшись, уходит. Кусается. А это никак не сядет что-то. Это ей не нравится. Самка какая, смотри, не хочется. Давай уже, садись, ну.
Ладно, пока отключимся. Включусь попозже, когда они немножко увеличатся в размерах.